Друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите в комментариях свои любимые анекдоты. Не хочется вас расстраивать, но ваша дочь явно перебрала вчера алкоголя. Не может этого быть, она даже в рот не берет. Боюсь, мне еще раз придется вас расстроить. Едет шофер из командировки, видит, цыганка голосует. Думает, посадить или нет. Посадишь, наговорит чего-нибудь, не посадишь, наколдует. Ну, думает, дай посажу, пусть болтает. Цыганка ему говорит: дорогой, золотой, бриллиантовый, дай я тебе погадаю. Да нечего мне гадать, что было знаю, что будет узнаю. Ну, тогда я тебе 3 правды скажу. Ну ладно, говори. Первая правда: луна светит, но не греет. Правда? Ну да, правда. Вторая: козел бороду не бреет. Правда? Да-да, правда. А третья правда: твоя жена Манька к соседу ходит. Не может быть, неправда, не верю. Ну, хочешь верь, хочешь не верь. Приехал шофер домой, жена его встречает, собирает на стол, бутылочку ставит, выпили, поели. И стал он рассказывать, что ему цыганка сказала. Первую правду он сказал. Манька говорит: ой, правду сказал. Вторую правду рассказал. Манька опять соглашается. Так, а третью и правду я тебе, Манька, не скажу. Она к нему приставала: ну скажи, да скажи. Ну вот он и говорит. А третья правда: у соседа Ваньки вот такой малюсенький. Не, ну это уже неправда. Жена говорит мужу: разожги во мне костер любви. Спустя некоторое время: ну хоть спичкой-то почиркай. На нудистском пляже парень подходит к загорающей девушке. Девушка, знаете, что мне сейчас нужно? Не слепая, вижу. Муж с женой в постели. Жена: ну что, опять у тебя ничего не получается? Наверное, ты уже просто не мужик. Ну, как это не мужик? С другими-то получается. На танцах парень подходит к девушке. Девушка, потанцуем? Ой, а вы не храпите? Софочка, как у тебя с сексом? Да нормально, 14 раз в неделю. Хо, ну и гигант у тебя муж. Как он выдерживает? Да я ему просто не говорю. На телеге через лес едут Ваня и Нюра. Едут час, едут 2 и все время молчат. Ваня неожиданно кашлянул, почесал голову и задает Нюре вопрос. Нюр, а как у вас дела с картошкой? Уже цветет? Тут следует молниеносный ответ. Ну ты, Вань, как настоящий Дон Жуан. Всего 2 слова мне сказал, а я уже согласна. В сексе после 50 дама должна быть сверху. В этой позе легче всего сделать непрямой массаж сердца, не прерывая основной процесс. Мужик жалуется другу. Женщины, всегда делают поспешные выводы. Ну как за 1,5 минуты можно догадаться, что я плохой любовник? Лежат молодые в стогу. Видят, жеребец кобылу покрывает. Тут Маня говорит: Вань, а как он узнал, что она хочет? Да хрен его знает. По запаху, наверное. Эх, Ваня, Ваня, а у тебя, наверное, насморк. Для пополнения набора поз Камасутры не требуется особой фантазии. Достаточно слишком короткого дивана. К АЗС подъезжает Мазда, из которой выходит гламурная блондинка на высоких каблуках. Говорит заправщику: 95-й, и идет платить. Когда возвращается, оказывается, что ключ остался в машине, а двери заблокировались. Просит заправщика помочь. Тот отвечает, что у него много машин и ему попросту некогда.
Но немножко позже, сжалившись, находит кусок жесткой проволоки и дает инструкции, как при открытое окно вставить проволоку и попытаться нажать кнопку разблокирования дверей. Спустя несколько минут заправщик видит картину. Мужики из всех автомобилей ржут, собравшись вокруг Мазды. Он интересуется, в чем дело. Да вон дура какая-то, проволокой ковыряется, пытается машину открыть. Ну и что? Я ей эту проволоку дал. Так в салоне у нее подруга сидит и показывает, куда ей проволоку тыкать.